Привет, меня зовут Даниил. Сегодня я расскажу, как я делал саундтрек для видео на основе Тона Шепарда. Зачем, почему и главное как. Постараюсь не грузить техническими подробностями, возможно, буду что-то упрощать. Но совсем без технических подробностей не удастся. Тон Шепарда бывает дискретный и непрерывный. Как звучит непрерывный, можно послушать на Википедии. Кажется, что это звук, у которого частота постоянно ползет вниз. Но это звуковая иллюзия. И на самом деле этот звук бесконечный. Его можно зациклить бесконечно и сделать любой длины. Каким образом это достигается? На самом деле звучит не один звук, а звучат несколько звуков, разделенные октавами. Ну, представить проще всего на двух, если у нас один звук на нижней октаве, другой на верхней, то вот этот верхний звук начинается тихонько, и когда он доходит до низу, он становится громче. А нижний звук, наоборот, начинается громко, и когда доходит до низу, становится тише. С дискретным тоном Шепарда примерно то же самое, просто звучит не плавное изменение, а звучат отдельные ноты. Пару лет назад мы с моим другом Сашей Трошковым сделали видео, которое набрало феноменальное количество просмотров. Идея видео была моя, но она, в общем, не очень оригинальная. Многие слышали, что литиевые аккумуляторы при неаккуратном обращении взрываются или загораются. Мы как бы решили это проверить, то есть мы взяли два аккумулятора и издевались там над ними по-всякому. Ничего не произошло, они не взорвались, не загорелись. И вот как-то мне в голову пришла мысль, что надо сделать под это все саундтрек на основе Тона Шепарда. Музыка должна была как бы постоянно нагнетать напряжение. Дело в том, что когда в музыке нагнетается напряжение, то обычно это чем-то заканчивается, какой-то кульминацией, какой-то финал происходит. В случае нашего саундтрека никакой кульминации не происходит. Она бесконечно продолжается. Ее можно сделать любой длины. И она как бы готовит слушателя, что сейчас что-то будет. Но через минутку-другую слушатель начинает понимать, что в принципе ничего не поменялось. И также вот, также и на видео, также и на экране. Там идет распил одного аккумулятора, распил другого. Я там использую дремель, чтобы... Ну, вы поняли. В общем, ничего не взрывается и не загорается. Такая вот тонкая взаимосвязь, понимаете, между видеорядом и саундтреком. Интересно, что примерно через год у Ваганыча вышло видео «Звуковая иллюзия Тон Шепарда». Я должен сказать, что в принципе люблю иногда посмотреть Ваганыча, мне в целом заходит его юмор. Но вот в этом видео, как мне показалось, тема недостаточно раскрыта. То есть он использовал Тон Шепарда в качестве некоторого такого пэда, такой синтезаторной подкладки. Мне же кажется, что интереснее построить музыкальную композицию целиком на принципе Тона Шепарда. Недавно мы с Александром сделали вторую серию видео про аккумуляторы. И опять это была моя идея. И опять, руководствуясь принципом «шутка, сказанная дважды, смешнее в два раза», я решил сделать саундтрек на основе Тона Шепарда. На самом деле он очень похож на первый, просто в нем учтены некоторые ошибки, скажем так, просто опыт предыдущего раза. Собственно, про него я сегодня и расскажу. Все партии я играл вот на этом синтезаторе. Естественно, это абсолютно не принципиально, какой синтезатор использовать. Какова общая структура этого произведения? Итак, есть вот этот восходящий, как бы бесконечно восходящий ряд нот. Каждую ноту мы обыгрываем в течение одного такта. То есть, если рассматривать каждый этот шаг
как некоторое транспонирование в другую тональность, то мелодия состоит из одной ноты. Скучновато, скажете вы. Ну, ведь можно же играть длительностями. К тому же у меня там есть один такой ход. То есть мы отклоняемся на предыдущую и следующую ступень, но по большому счету в основном играет вот одна как бы главная нота, потом следующая и так далее. Первым делом надо было определиться, какой лад использовать. Можно было использовать обычный какой-нибудь диатонический лад, например, мажорный. Или минорный. Не принципиально. Принципиально то, что в нем 7 нот. И поскольку моя мелодия висит на каждой ноте по одному такту, это значит, что полностью цикл мелодии это 7 тактов. А 7 тактов это не очень хорошо с точки зрения усвояемости такой музыки среднестатистическим меломанам, да? Поскольку мы привыкли, что традиционно в практически любой поп-музыке используются такие куски по 8, по 16 тактов, если это припев и куплет. Если там одного такта будет не хватать, это будет восприниматься как что-то такое странное. И это будет отвлекать слушателя. Я не хотел этого. Идеально, подумал я, было бы взять лад, в котором 8 нот. Соответственно, такой лад это, есть два варианта. Либо это лад тон-полутон, либо лад полутон-тон. Я взял лад тон-полутон, то есть расстояние между соседними нотами это сначала тон, потом полутон, потом опять тон. И всего получается 8 нот. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Следующая нота, опять же, через полутон. То есть он зацикливается очень хорошо. Кроме того, можно было бы использовать целотоновый лад. Вы наверняка слышали такое звучание там в кино где-нибудь. В этом случае было бы у нас 6 нот, соответственно, 6 тактов цикл, что тоже, в принципе, неплохо. Ну, либо взять хроматическую гамму 12 нот. Но и целотоновый лад, и хроматический, они такие достаточно заезженные. В общем, я выбрал вот такой вот. Полутон-тон это то же самое, только сдвинутое на полтона. В общем, надеюсь, вы поняли. Что делать дальше? Дальше надо придумать партии, сыграть их и записать. У меня получилось 4 партии инструментов и одна партия таких барабанов перкуссии. Я ее забил здесь в драм-машине. И мелодия идет как-то вот так. И так далее. Это все разделено по инструментам. Что я использовал? Я использовал такие отрывистые струнные. Я использовал некий духовую секцию. Также такое небольшое эхо. Синтезаторный такой просто призвук. Он как бы... Ну, вообще это звук, он такой с арпеджиатором там. Но я ничего такого не наворачивал, я просто его так... Для добавления акцентов. И для пущего добавления акцентов я использовал такой бах. И все это объединить, если... Звучит это как-то так. Все это надо сыграть на нескольких октавах.
Естественно, можно не сыграть, можно нарисовать там на компьютере в MIDI. Причем нарисовать, возможно, даже более предпочтительно, потому что играть надо довольно четко, чтобы одна октава попадала в другую, не было там никакой лажи по таймингу особой. Хотя у меня, в принципе, лажа по таймингу была. В прошлый раз в саундтреке к первому видео я использовал 5 октав, в этот раз я использовал 7 октав. В принципе, я могу сказать, что чем больше, тем лучше. Ну, диапазон человеческого слуха что-то в районе 9 октав. В общем, 7 октав нормально. После этого, после того, как все партии записаны, я, собственно, перенес это в компьютер. И давайте сейчас посмотрим, что с этим дальше делать. Когда все сыграно, загружаем это в цифровую звуковую рабочую станцию. Опять же, не принципиально, какую именно использовать. И тут начинается самое интересное. Во-первых, надо обрезать все лишнее. Обрезаем все лишнее, и у нас получается 7 кусков по 8 тактов. Теперь мы делаем fade in и fade out на середину каждого этого куска. Как видите, я здесь сделал линейный фейд, и на Википедии есть некоторая информация о том, какой именно фейд рекомендуется делать. Причем на русской Википедии, судя по всему, там немножко фигня написана. Я так скажу, это не очень принципиально, если у вас много октав, поэтому я не буду сейчас в это углубляться. Кто захочет, можете поэкспериментировать с другими типами фейда. Синусоидальный, может быть. Дальше нам надо создать по шине на каждый из этих инструментов и каждую дорожку завести на шину. Вообще, если в вашем DAW нет шин, то можно, в принципе, обойтись и без них, но это не так удобно. Теперь каждый инструмент, кроме барабанов, заводим на свою шину, потому что потом мы будем их копировать, и лучше, чтобы они сразу были соединены. Теперь из каждой этой дорожки надо сделать 7, то есть создать 6 копий. В итоге мы получили кучу дорожек, теперь между собой эти копии надо сдвинуть. Каждую следующую копию я сдвигаю здесь на 8 тактов, потому что через 8 тактов начинается следующая октава. А теперь каждую такую лесенку надо раскопировать еще по длине. Важный момент. Полезная, так сказать, часть — это только та, где звучат все октавы. Поэтому вот это вот начало и это конец нужно пропустить при рендере в итоговую вавку. Чтобы это сделать, обозначаем начало и конец именно вот этим средним куском. И на этом этапе можно уже слышать, что, собственно, получилось. Теперь это все можно сводить, используя вот эти вот шины, которые мы сделали. Я сейчас открою проект, где у меня это все было сделано изначально. Посмотрим, что там по настройкам и по эффектам. Собственно, вот мой финальный проект. Здесь инструменты отрегулированы, отбалансированы между собой по громкости. Никаких эквалайзеров и эффектов, похожих на эквалайзеры, здесь нет. И применять их не стоит. Почему? Первый раз в первом саундтреке, который я делал 2 года назад, я использовал эквалайзеры, потому что обычно мы используем эквалайзеры для того, чтобы как-то разделить инструменты в миксе. Но проблема в том, что эквалайзер нарушит соотношение октав, а это, в свою очередь, может немножечко ухудшить иллюзию или сломать ее в каких-то местах. Соответственно, на мастер-шине
у меня тоже практически нет эквалайзера. Это, грубо говоря, high-pass фильтр. Все это дело немножко там закомпрессировано. И на барабанах, опять же, я добавил компрессию и немножко реверба, да, чтобы бахало. Как видите, в любом начале вот этой вот восьмитактовой группы звучит одно и то же. В том-то, собственно, и прикол. Если вот этой длины мало, здесь у меня получилось что-то вроде там, не знаю, 2,5 минут. Можно, естественно, это все еще удлинить, потому что оно бесконечно. Ну, вот, собственно, и все. Я постарался сегодня не затягивать. Поэтому, возможно, чего-то упустил, чего-то там не досказал. Если есть какие-то вопросы, пожалуйста, в комментариях задавайте. А на этом у меня все. Будьте здоровы. До свидания. Да, и если вы это еще не сделали, то обязательно посмотрите видео, для которого этот саундтрек был написан на канале Шурика, для того, чтобы в полной мере насладиться этим, так сказать, произведением в контексте. Все, пока.